Кияни, я Микола Катеринчук, революційний комендант міста Києва. Звертаюся до вас з проханням. Зараз найважливіший час для європейського майдану. Події на Майдані, я думаю, всім показали, що у нас нема системи безпеки, яка називається назвою Міліція. І просто не існує, бо нема до неї довіри. І під час революції почалися створюватися загони самооборони, створилися автомайдан, громадські варти. Тобто люди самі почали шукати, як себе захистити, почали об'єднуватися навколо цієї проблеми. Восьма сотня Авганська. Во вона створена з перших днів майдану. Голова сотні Авганської Міхнюк Олег Іванович. Він перший, як очолив Авганську. Спілку і перший, який вийшов на захист народу, дуже важливо, щоб Київ, який зараз є постреволюційним, став авангардом для всієї країни тих змін, які мають відбутися в сфері правопорядку. Ми говоримо, що ми хочемо опиратися на людей, які живуть в цьому місті. Хочемо, щоб люди обирали таких людей, шефів поліції. Ми хочемо, щоб ця система безпеки була так само ефективною, як в Латвії, як в Ризі, як в Берліні, як в Польщі. Зараз ми знаходимося в патрульній машині муніципальної поліції і їдемо на патрулювання разом з оперативною групою. А какой процент доверия вы так не помните на скидку сейчас? Доверие, если мне не изменяет память, он превышал уже 50%. Это именно положительные отзывы населения. В идеале мы должны наблюдать все. Да? Будь то любые нарушения общественного порядка, это, ну, допустим, распитие алкогольных напитков в общественном месте. Или курение в запрещенных местах Будь то нарушение правил дорожного движения, если мы видим, да, что происходит какое-то нарушение Будь то нарушение правил торговли Если мы видим какое-то нарушение, или у нас есть подозрение, что может быть совершено какое-то нарушение Мы реагируем на это, мы подъезжаем и уже осуществляем процессуальные де действия, какие необходимы в данном случае Помимо всего этого, от дежурной части по рации нам поступают вызовы да, соответственно, это могут быть э, звонки от жителей, да, что-то, э, какой-либо житель что-либо констатировал, кому-то нужна помощь. Это могут быть вызовы от нашего видеоцентра наблюдения. В у них стоят камеры везде, да, и они смотрят там, да, вот там про нарушение сразу выехали, сразу же там никто даже не звонит, не вызывает полицию. Они все видят. В нашей ситуации, ну, в городе Киеве, вообще, когда милиция отсутствует, да, ну, в чем разница между милицией и вот то, что мы предлагаем, муниципальной полицией. Разница в функциях. Мы разводим функции. Муниципальная полиция не занимается криминальными уголовными преступлениями, не занимается экономическими преступлениями, она занимается административными только правонарушениями. Муниципальная полиция это в принципе то, что тот, кто отвечает, он не убирает сам мусор, но он говорит, а я, я нельзя. Мы должны будем для самой школы вот этих муниципальных полицейских разработать алгоритм, четкий алгоритм действий. Что они делают, когда что-то происходит. В принципе, до 20 случаев у нас типичные. Мы немножко идем впереди появления громад. То есть мы рассчитываем, что здесь будет ассоциация со собственников, да, у них там приватизирована территория, они сделали ассоциацию тавристов со они сделали ассоциацию там, например, там 200 домов уже здесь там, да. А, а еще они не появились. В данный момент мы находимся в центре видеонаблюдения, где круглосуточно сотрудники муниципальной полиции ведут контроль за соблюдением правопорядка, заботятся о безопасности горожан города Риги и гостей города Риги. На первом этапе я думаю, что этот человек станет нашим таким, в том числе и пропагандистом. Появится законодательство, но не все сразу пойдут в эту систему. Потому что, например, в Польше эту систему делали 9 лет. Потратили 11 миллиардов евро. Правда, не своих денег и Европейского Союза. Мы тоже рассчитываем, что мы потратим деньги не свои, а Европейского Союза. Но мы должны этот путь пройти раньше. Вот. Поэтому мы немножко идем впереди времени. И, конечно, будут трения с той милицией, которая сейчас есть. Мы должны будем наладить отношения с криминальной там, милицией, с их отделами, с операми, со всем там, да. Конечно же, мы, отвечая за порядок, ну, людям будет ну, тяжело объяснить, что мы вот за это отвечаем, а за это уже ну, отвечают другие люди. Что вы об этом думаете? Репутация. Основная проблема нынешней милиции, МВД это отсутствие таковой. Для ефективної роботи муніципальної поліції, безусловно, буде важливим формувати позитивний образ поліцейського. Європейська демократія, спільний захист, вільний ринок, громадянське суспільство, економічні, політичні права громадян, які захищені. Це те, що сьогодні вимагає нова Україна. Це те, що вимагають нові люди в новій Україні. Это то, что сделает нашу страну европейской.